Доброе утро. Здравствуйте, уважаемые дамы и господа. Здравствуйте, дорогие товарищи. 9 часов 36 минут. Город Санкт-Петербург. Время, так, 9 часов 36. Уже 37. Так, 17 мая 2023 года. Наконец настроил. Видимо, после обновления появилась эта функция, что часы можно настроить, чтобы они настраивались в машине по GPS. То есть у нас теперь условно самое точное время. Так, за бортом плюс 15 градусов, переменная облачность, как сказано в прогнозе погоды на данный момент. Ну, прокатимся на Литейном мосту. Апокалипсис, потому что на той стороне, на набережной, ремонты. В общем, там все так вот без удовольствия. Даже не знаю как. Но вот здесь нам не повернуть, потому что за мной уже выстроился ряд машин. И если я тут буду поворачивать, будет некрасиво по отношению к ним. Ну, значит, едем прямо. Вы же знаете мои правила. Нарушать правила дорожного движения можно, если ты не создаешь опасности дорожно-транспортного происшествия, его возникновения, и если ты никому не мешаешь, тогда можно нарушить. А если вот ты создаешь, то это некрасиво. Это неуважение. Нельзя проявлять неуважение к другим людям. Это, кстати, вы знаете, есть либеральная общественность, которая у нас в обществе повсеместно присутствует. Много ее. Вот сейчас, если тут получится нам на этом светофоре, нам будет... Хотя там вроде как проехали. Ну, посмотрим сейчас. Если не буду создавать помехи, то поверну налево. Не люблю ездить по Шпалерной. Она вот узкая и от этого вот темная. А когда подъезжаешь там дома становятся высокими, и от них еще как бы вот исходит какая-то такая вот темная неприятность. Никакой связи с большим домом на Литейном, сразу говорю, нет. При том, что меня, например, там допрашивали. Оп, вот так вот. Я никому не создал помехи. Я спокойно просто взял и уехал. А вот никакой связи. Вообще многие, кто думают, что какие-то правоохранительные организации, которые присутствуют в какой-либо стране, они какие-то людоедские, которые только и смотрят, как бы людей засадить за стенки. Да черта с два. И Народный комиссариат внутренних дел НКВД, у них никогда не было цели. Они получали себе преступников, они ловили преступников и передавали их, а получали их Главное управление лагерей. Да. А как вы думаете, ФСИН, Федеральная служба исполнения наказаний, это не ГУЛАГ? Это тот же самый ГУЛАГ, только название новое. При этом в американских Соединенных Штатах, что вы думаете, нет ГУЛАГа? Есть ГУЛАГ. Есть ГУЛАГ. Каждое государство лишь тогда может быть государством, когда оно защитить себя может, так можно сказать. Перефразируя. Ох, какой ветер-то. Слушайте, стоят вот тут люди. Девушки, у них волосы прямо аж они вот стоять не могут, смотреть. Одежду рвет с них. Ну, я фигурально, конечно, выражаюсь.
Вот последний на Ниссане. Ты что, припарковаться нормально-то не мог, так, чтобы хоть не выпячивать ты задницу свою назад? Прокатимся через центр города. Чайковского, дом 6. Слушайте, такой маленький домик, зажатый между двумя домами. Интересно, он сам по себе или его в качестве объекта слили все-таки с другими? Так, ветер, кстати, по направлению того, как развивались волосы у девушек, южный или юго-восточный. О, вот, пожалуйста, вон там флаг на Михайловском замке. Слушайте, дует в разные стороны. Только что стоял как восточный, а теперь стоит как южный. Ой, восточный, западный. Вот теперь опять как западный. Видимо, какая-то неустойчивая субстанция сегодня касательно ветра у нас. Но вода низкая. Вода низкая, это сейчас. Смотрите, вот там теплоход сейчас будет идти. И посмотрите, сколько места над крышей. Практически он может проехать так, что у него люди будут стоять на задней палубе открытой. Вот на самокате едет по встречке. Где полицейский? Где полицейский, который остановит, проверит, есть ли у него водительское удостоверение, лишит его за это. Он едет на транспортном средстве по встречной полосе. А нет, наши правоохранительные органы бездействуют. Ну что, нету тут полицейских, которые стоят чинно в ряду? О, не очень я хороший момент выбрал. Тут трамвай. Ну, единственное оправдание в свое. Сейчас этот трамвай проедет, остановится, и мы проедем все вместе. И трамвай, и я, и автомобилисты. Те, кто вот сейчас тут справа, может быть, проскочит, может быть, они проскочат, а может быть, и не проскочат. Почему? Потому что у трамвая тут остановка. Вот он сейчас встанет на остановке. Вот он встал на остановке. И я пытаюсь отжать кого-нибудь. Но, конечно, этого у меня не получается, потому что тут все такие же мерзавцы, как и я, которые черта с два спустят такого мерзавца, как я. Давай, закрывай двери и поехали. Поехали, мы успеваем. Товарищи водители трамвая, двигайтесь побыстрее, пожалуйста. Вот сзади что-то там кто-то заживал клювом.
в смысле прощелкал. Нам-то ведь надо правый ряд вот так вот. Знаете, существуют вот алгоритмы, которые ты применяешь к каждому перекрестку. И эти алгоритмы, такая вот наезженная дорога. Если я еду с моста, значит я должен ехать прямо, потому что я, скорее всего, везу дочь в школу. Дочь в школу я сейчас не везу. Мне надо направо, на работу. А у меня почему-то туда настроено. Так, ну что, ветер. Ветер вот здесь вот более, так сказать, можно видеть, стабильно юго-западный. Ветер юго-западный, четко юго-западный. И это, кстати, должно привести к наводнению. Если будет такой ветер сильный, флаг практически на представительстве президента, а там тяжелый флаг такой вот, хорошее толстое полотнище. На 15:00 он практически стоит. Так, автобус экскурсионный. Неужели китайские туристы вернулись? Слушайте, ну это не китайские туристы, это автобусы просто с туристами. Так, ну насчет высоты воды. Вода еще низкая. Нет, воды еще высокой. Чуть-чуть приподнялось только. Так, ну это наши тут туристы еще. Ну, очень может быть, что скоро тут все будет в китайских туристах. Ну, пускай приезжают в гости. 3-4 года назад, их знаете, сколько было? Тут тысячи просто. Они, видимо, для того, чтобы не привыкать сильно ко времени нашему местному, уже тут в 8 утра едешь, а они уже вовсю стоят из автобусов вокруг Авроры, фотографируются. Вот. Ну, у них же раньше время. Сколько там? На 6, на 7, на 8 часов раньше у них. Поэтому они, чтобы не перестраиваться, ну, вот это вот удивительно. С 7 утра здесь уже автобусы были. Магазины там с янтарем, которые были открыты с самого раннего утра.
Ну что, закатали ровно теперь. Дело к концу мая, должны быть грозы. Кто, может быть, тут давно смотрит, уже слышал, это моя история. Конец мая. Жили мы тогда угол Пискаревского, Непокоренных и Руставели. Вот квартал ограниченный Непокоренных, Пискаревским, Руставели, улицей Верности и Меншиковским проспектом. Дом 56, корпус 1. Квартира 215 у нас тогда была. И вот мы с мальчишками гуляем. Конец мая, последние числа, там последняя декада уже. Погода жаркая, солнечная, яркая. Мы гоняем на великах, что-то какое-то веселье, там суббота, воскресенье. Не понимаю, почему. Скорее всего, воскресенье. Или, может быть, вечер субботы, потому что по субботам учились. А с 1 числа нас отправляли на дачу, и мы уже, так сказать, безапелляционно должны были торчать на даче и даже, так сказать, не отсвечивать родителям своим присутствием в городе. Бабушки отправлялись на дачу, мы отправлялись на дачу, и все там варилось уже в дачной атмосфере. И вот конец мая, это, видимо, последняя декада, последние, там, предпоследние выходные. И вот гуляем, погода прекрасная, яркая, солнечная. И знаете, как майские грозы происходят, когда на юге такие грозы тоже бывают. Когда вдруг ни с того ни с сего жара прямо парила, очень сильно парила. И вдруг прямо собирается, прямо на глазах тучи собираются. Так, ну что, поедем как мерзавцы или... Ну, наверное, да. Вот, тучи собираются, и проливные ливни. Проливные, такой вот прямо льет с неба. А мы гоняем на великах под дождем. Капли падают большие, прямо такие вот большие. Ты чувствуешь, как прямо она бьет. Если она попадает в глаз, даже больно становится, потому что ты несешься. И тут она влетает туда. Но нам наплевать. Ливневая канализация, конечно, не справляется в такой ситуации. С таким потоком огромным. Да это нормально, это во всех странах так, во всех городах так происходит. Не справилась, ну подождите полчаса, все ушло и все в порядке. Вот, а я, значит, несусь, и у нас там люк был открыт. Мы все знали про этот люк. Да и я, конечно, знал про этот открытый люк. И вот... И вот я несусь, а он-то под лужей, его затопило, его не видно. Я даже не знаю, что это за люк был какой-то, он такой, не был похож на канализационный. Вот, я несусь через эту лужу, мы смеемся, я что-то забыл, там гоняем. Гонишь по луже, ноги расставил в стороны для того, чтобы все вот эти вот потоки воды, которые образуются от рассекаемой поверхности воды, которые летят в разные стороны, чтобы они не на ноги тебе прямо тут вот попадали. Ну что, наступил момент, когда нам надо перестраиваться. Вот тут вот как раз все так выстраивается, как надо. Сказал спасибо, газелист там сзади. Вот, и вот я несусь, и я передним колесом, велосипед типа орленок, и
я несусь, и я колесом в этот люк. Колесо чуть больше, чем этот люк. Я, конечно, не проваливаюсь в него. Но я лечу через руль на колесе восьмерка. Я лечу. Воды конкретно много. Воды сантиметров 20, наверное, над уровнем асфальта. Ну, 15 точно. Вот. Я лечу через руль. Плашмя прямо так. Если был голый асфальт без воды, было бы совсем, наверное, мне грустно. И вот я падаю лицом туда, лежу, мне больно, обидно. Колесо погнуто, не вращается уже там. Ну, это я потом увидел, что оно не вращается. Я предполагал, что оно уже не может вращаться после такого удара. Друзья вокруг смеются. Мне обидно, но я смеюсь. Я сам смеюсь, мне больно, обидно. Велосипед разбит. Да ладно, это было такое. Все это было железное, то, что чинилось самостоятельно. В детстве когда-то, когда маленький был, когда еще лет там, наверное, 6-7, еще папа мне делал что-то с велосипедом, а потом он меня научил, говорит, вот тут так, как восьмерку на колесе выправить. Сначала об коленочку, а потом спицы ослабил, обод поправил и давай спицевым ключом все выводить. Единственное, что я не научился нормально выводить, восьмерку выводил, а вот яйцеобразность на колесе оставалась. Потом едешь на велике, а он такой пик-пик-пик-пик, вверх-вниз. Перетянешь где-то или не дотянешь наоборот. Вот так вот, конец мая. Это знаете, какой примерно год? Это год, наверное, господи, 50 лет назад, наверное, 73-й. Может быть, 74-й. Ну, где-то так, наверное, там 9-10 лет мне. Такие вот дела, друзья мои. Такие вот воспоминания о мае месяце, который был примерно 50 лет назад, плюс-минус год. Наверное, 73-й, 74-й, но не 72-й, хотел сказать, вот плюс-минус один, не совсем. Правильно, потому что я в 71-м пошел только в школу, и я мелкий был, я был вторым. Мой друг Генка Иванов стоял последним, а я стоял предпоследним. Ну давай. А я стоял предпоследним с конца, конечно. Ответственная смена у нас сегодня очень такая. Да все смены хорошие у меня тут. Доброе утро. Доброе утро. Александрович, а вы нам обещали вот эти вот такие. С коротким нет у вас. С коротким некуда, только с длинным. Ну, Тарас говорил, говорит, посмотрим. Так нет, что посмотрят.
будет сейчас время, зайдите туда, к Галине Алексеевне, ко мне, к кабинету. Есть. Я серьезно говорю, есть. Зайдите, Петр. Прямо Вадим сейчас Петрович, Ну, зайти? прямо сейчас зайдите, да. Идите, заходите. Хорошо. Спасибо. У меня все ходят в одинаковой форме. И я хожу в такой же точно форме, как и все. Вот, я вообще очень такой сторонник того, чтобы все было единообразно, параллельно и перпендикулярно. Наверное, я в какой-то жизни или был, или буду военным. Вот. Вот, хотят рубашечку. Всем удачи, всем счастливо, всем всего самого доброго.